Дорогие друзья, севастопольцы, от всего сердца поздравляю вас с великим праздником, Днем Победы и 80-й годовщиной освобождения города-героя Севастополя от немецко-фашистских захватчиков. Низкий поклон поколению победителей, ветеранам, труженикам тыла, детям войны, которые сегодня рядом с нами. Они отстояли нашу страну, возродили ее из пепла после военной разрухи. Многое лето и крепкого здоровья вам. Вечная память тем, кто отдал жизнь за Родину. Сил и здоровья нашим бойцам, которые в ходе специальной военной операции освобождают землю от фашистов, как и их героические предки. Пусть этот святой для каждой семьи праздник объединяет нас и вдохновляет на новые победы во благо великой России. С Днем Победы!